На сегодняшний день эти работы продолжаются. Боевой дух сотрудников высокий и готовы к выполнению, к дальнейшему выполнению задач по назначению. Люди работают фактически в круглосуточном режиме. Чтобы вы понимали, в состав сводного отряда входят не только пиротехнические подразделения, это и служба обеспечения, в частности, которые предоставляют местным жителям, представителям других силовых структур, которые находятся на территории городов Славянск и Краматорск, питьевую воду, техническую воду. В городе Славянск установлены палатки с душевыми кабинками. Постоянно осуществляется подвоз, как я уже сказал, воды, и в том числе именно от Днепропетровской области, именно от спасателей Днепропетровщины на территорию города Славянская было отправлено 20 тонн гуманитарной помощи. Это в основном самые необходимые продукты питания. И, как уже было озвучено в средствах массовой информации, изначально мы отправили туда 6 электрогенераторов, которые по большому счету обеспечили освещение наиболее необходимых для проведения ремонтно-восстановительных работ участков города. Значит, работает в городах Славянск и Краматорск. Продолжает свою работу сводный отряд спасателей Днепропетровщины. Это 55 человек личного состава, это 12 единиц техники. Кроме вышеуказанных работ продолжается также активная помощь местному населению, в том числе и по благоустройству, по разбору разрушенных конструкций жилых домов, домов коммунального хозяйства, административных зданий. Элементарно сбор, вывоз мусора – и что немаловажно, о чем мы начали в начале этого разговора, это работа, конечно, технических подразделений. Специально работает информационный центр, куда люди приходят и подают заявки относительно того, что ими же были обнаружены те или иные неизвестные предметы. По указанным адресам выезжают уже наши специалисты, идентифицируют их и проводят работы по их извлечению и дальнейшей ликвидации.